Новый автомобиль был представлен в проекте новой патрульной службы и оснащен двумя электронными системами. Первая система ⁇ это непосредственное рабочее место патрульного, нового патрульного полицейского, который включает в себя планшетный компьютер с интерактивной системой доступа к базам данных и системой, которая позволяет быстро и эффективно реагировать на поставленные задачи. Кроме того, система подключена к реестру административных протоколов и позволяет на месте принимать решения и выписывать штрафы. То, что показал премьер-министр. Отак От буде виглядати адміністративний протокол. Він буде заповнюватися буквально за декілька секунд і друкуватися безпосередньо в поліцейській машині.